Здравствуйте, уважаемые жители автономии. В эфире программа «Диалог в студии». Для вас работает Валентина Чубан и звукооператор Павел Арнаут. Сегодня в нашей студии председатель общественного объединения «Соотечественники Гагаузии» Андрей Ковыржик. Андрей Дмитриевич, здравствуйте. Здравствуйте, дорогие друзья. Рада вас приветствовать в нашей студии. Для начала попрошу вас рассказать об общественном объединении «Соотечественники Гагаузии». Сколько лет уже существуете и в основном какие услуги оказываете нашим гражданам? Порядка 10 лет организация существует, и активно ведем деятельность в самых различных направлениях. Сотрудничаем с абсолютно разными общественными объединениями, государственными учреждениями, в том числе и посольство России, которое нам предоставляет различную помощь. И в плане миграции, и юридических вопросов, и социальных вопросов, бытовых каких-то, может быть. То есть у нас нет краев, которые бы нас ограничили в нашей деятельности, для того, чтобы показывать помощь нашим соотечественникам. Это правовая поддержка плюс социальная, да? И правовая, и социальная в том числе. Для начала предлагаю поговорить о правовой помощи, которую оказываете жителям Гагаузии, и не только наверняка. Скажите, перечень услуг ваших в связи с пандемией, в условиях которой мы живем уже, к сожалению, второй год, насколько изменился этот перечень услуг и насколько сложнее стало вам работать? Перечень услуг абсолютно никак не изменился, как раньше работали, до пандемии, во время пандемии. Во время пандемии появились другие вопросы, которые мучают и по сегодняшний день наших соотечественников, связанные с пребыванием на территории России, въездом, выездом, легальностью нахождения на территории России, вопросов, связанных с консульскими документами, которые необходимо оформить. У нас есть на территории Гагаузии граждане, проживающие, имеющие гражданство России, но проживают здесь, и тут тоже стоят вопросы, связанные с консульским учетом, замена загранпаспортов и получение дополнительных документов о рождении, о пребывании. Есть ряд проблем, из-за того, что посольство России сегодня не функционирует в полной мере. Нету такой возможности, вы знаете сами, и мы ограничены в таких вопросах, как подать быстро и оперативно документы получить. Но я думаю, что в скором времени это все закончится, и, соответственно, уже люди смогут получать полный объем и информации, и документации, всех услуг, которые связаны с консульским учреждением. Но пока сроки оформления всех документов затягиваются, да, связаны со всеми причинами, которые вы назвали? Сроки оформления не затягиваются, если человек может подать их. У нас на сегодняшний день граждане России могут только оформлять документы лицам младше 14 лет, к сожалению. То есть это несовершеннолетние лица, которые могут получить паспорт. И все. Или там срочные какие-то документы, связанные с свидетельством о рождении, например, или какие-то доверенности. Очень скудно все. Понятно. Посольство об этом предупреждает всех, и люди об этом знают. А что касается наших граждан, которые хотят выехать в Россию или принять участие в программе переселения, то здесь, конечно, тоже действуют очень жесткие рамки. Всех желающих консульский отдел не может принять. И раз в месяц открывается запись электронная для того, чтобы подать заявление на переселение. Здесь тоже ограничено. По времени запись работает менее 10 минут. По крайней мере, предыдущие 2 месяца так и было. То есть в 9:00 начинается запись, в 9:06 запись прекращается. И все. Кто успел, тот успел. Кто успевают нет, наверняка единицы, да? Конечно, кто может успеть. И не дозвониться толком не могут, и записаться. То есть в записи там очередь моментально прекращается, потому что уже лимит исчерпан. Относительно пребывания граждан Республики Молдова на территории Российской Федерации, буквально несколько дней, как поступила новость о том, что продлены сроки, разрешено пребывание. Сколько таких граждан? Есть ли такая информация, Андрей Дмитриевич, которые находятся и вынуждены продолжать пребывать на территории Российской Федерации? Конечно, большинство граждан стараются легализоваться на территории России из-за того, что жесткие условия пребывания не дают нашим гражданам, скажем, сильно нарушать законодательство Российской Федерации. И те сроки, которые люди пропускают, не зарегистрируются вовремя или не оформляют
трудовые патенты, конечно, это может повлечь за собой административные какие-то санкции, вплоть до административного выдворения или депортации на 5 лет. И сейчас, ввиду пандемии, конечно, эти условия немножко отличаются от обычных, и наши граждане, находящиеся на территории Российской Федерации, могут не выезжать, но необходимо продлевать регистрацию, то есть это автоматически происходит в МФЦ-центрах, в миграционной службе Российской Федерации по месту пребывания. Все-таки необходимо обращаться в территориальные инстанции, да? Желательно это делать, потому что если у вас миграционная карта заканчивается срок, то ее необходимо продлевать. В любом случае ее необходимо продлевать. Да, сквозь пальцы смотрят, то есть сейчас даже если обнаруживается иностранный гражданин, я не говорю, что это только относится к гражданам, жителям Гагаузии. Мы говорим за всех иностранцев, находящихся на территории России, потому что закон един для всех. Поэтому желательно, чтобы люди продлевали свои документы, не оставляли их на потом, потому что потом могут условия поменяться. Ну, слава богу, сейчас продлили срок пребывания для нелегальных, скажем так, граждан. Значит, до 15 сентября. Последняя информация была, что было до 15 июня. То есть вполне могли люди попасть сейчас под эти санкции, и многих бы повыдворяли, многие с нарушениями находятся и, естественно, не пытаются исправить ситуацию, свое положение, находясь в России. Соответственно, люди, которые сейчас там, они должны быть очень внимательными и следить за всеми изменениями в законодательстве. Они меняются очень часто, и чтобы не попасть в эту историю. Но ситуации бывают разные. Если все-таки произошло это выдворение, депортация, как быть этим лицам в данной ситуации? Ну как, практика у нас хорошая, уже порядка 7 лет мы занимаемся этой проблемой депортации, выдворения и временное ограничение на въезд. То если так случилось, то, конечно, надо разбирать ситуацию, под какой статьей. Потому что порядка 28 различных статей, из-за которых могут выдворить, депортировать, либо временно закрыть въезд в Россию. Сейчас все знают, что запрет может быть и бессрочный, то есть пожизненный, в зависимости от обстоятельств. Либо, как у нас стандарт, 3, 5, 10 лет, у кого как нарушено. И чтобы снять этот запрет, это ограничение или выдворение, неважно, необходимо иметь основания, конечно. У нас оснований немного, но они есть, и эта процедура очень непростая. Поэтому те, у кого нет оснований для снятия запрета, должны быть особо внимательными. А вот те, у кого есть близкие родственники, или они учатся в России, или лечатся на территории России, то есть это и есть основания, это, для это снятия? Одни из оснований, которые можно обжаловать либо в органе, который наложил запрет на въезд, либо в судебном порядке, по-разному. Ну, опять же, с каждым человеком мы разбираемся индивидуально. То есть и в этом вы оказываете поддержку? Давно причем, да. А если я не ошибаюсь, было разработано и мобильное приложение, да, Депорта, нет? Да, мобильное приложение было разработано, успешно реализовано и успешно продано в другие компании. Но оно работает? И приносит пользу, тем не менее? Или... К сожалению, приносит, но не нашим соотечественникам. А вот это вот действительно, к сожалению. Да, так получилось. Так получилось. Значит, нужно новое приложение, которое будет приносить пользу нашим соотечественникам. Мы готовы создать, тем более мы в этой сфере работаем, эти технологии, это наши, и мы можем создать новый проект. Но, опять же, сейчас я не вижу актуальности, так как спрос, по сути, минимальный. Но я думаю, когда пандемия закончится, когда пойдет массовый поездки в Россию обратно или еще, значит, тогда уже, я думаю, можно будет рассмотреть вопрос. Опять же, сейчас мы ограничены чуть в правах, потому что такое приложение, у нас там есть срок, когда мы можем создать аналогичное. То есть это коммерческий вопрос, и если приложение продано, соответственно, мы не можем делать такое же определенное время. Спасибо. Я напомню нашей аудитории, что работаем мы в прямом эфире, 249-60, номер нашей студии, 0298, код Камрата. Также есть электронный адрес gagusradio@mail.ru. Пишите свои вопросы, высказывайте свои мнения. Андрей Дмитриевич, в последние годы действительно возросло число тех, кто желает оформить гражданство Российской Федерации. Если ранее выезжали просто на заработки и возвращались домой, то теперь предпочитают забирать и детей, и родителей, старшее поколение.
Скажите, какие программы работают наиболее успешно и какие из них удобнее всего для оформления гражданства Российской Федерации? Ну, если бы не было пандемии, конечно, наиболее удобным вариантом является программа переселения соотечественников в Российскую Федерацию. То есть вся семья могла воспользоваться этой услугой и, скажем, без дополнительных каких-то нагрузок, минуя вид на жительство в России, получить гражданство в очень короткий период. Ну, с учетом того, что сегодня программа, она практически не работает, но появились новые законы, вернее, не новые законы, а изменения в законодательстве Российской Федерации, которые позволяют родственникам получить гражданство, статус нахождения на территории России в упрощенном порядке. То есть, если ваш близкий родственник, а мы говорим по первой линии, это родители, дети, то есть супруги, то в этом случае родственники могут, минуя разрешение на время проживания в России, РВП сокращенно, получить сразу вид на жительство. То есть без квот, без ничего, просто приезжаем по месту жительства вашего близкого родственника, имеющего гражданство России, подаем заявление на вид на жительство, собираем необходимый пакет документов и в течение нескольких месяцев получаем вид на жительство. После этого подаем на гражданство. То есть, ну, как бы упростили. Раньше необходимо было оформлять сначала разрешение на время проживания, это тоже дополнительные препоны, которые выбивало людей из колеи, затратно все, и сроки длинные. Ну, были проблемы, которые люди пытались обойти каким-то образом, кто-то не мог это обойти. Вот эта волокита, она постоянно наносила какую-то психологическую травму нашим всем соотечественникам. Сейчас уже это все делается. Поэтому преград я не вижу. Только единственное, надо попасть в Россию. Но опять же, кто имеет родственников в России, в сегодняшний день попадают беспрепятственно при предъявлении этих документов, показывающих родство. Соответственно, пандемия не является преградой, как и для участников программы переселения. Если у тебя есть статус участника программы, ты спокойно показываешь удостоверение и въезжаешь в Россию. И у каждой программы свои тонкости, свои какие-то Программа определенные... одна у нас. У каждого человека свои тонкости, свои условия, потому что регионов много, в регионах разные сотрудники работают, разный подход к программе, ну и, соответственно, разные нюансы, вот как вы выразились. Все-таки перечень документов и сроки оформления гражданства могут разниться в зависимости от регионов, областей, да? Ну, по-хорошему, сроки очень короткие. Если человек подает заявление на участие в программе, то в течение 2 месяцев, допустим, если будет согласовано положительно, получает статус участника программы. Да? После этого уже можно оформлять разрешение на время проживания. 60 дней длится срок рассмотрения разрешения на время проживания. То есть 4 месяца, да, грубо говоря. Плюс подаем заявление на гражданство, еще 3 месяца получаем паспорт. То есть 7 месяцев это, конечно, очень сжатый период. Если без очередей, без каких-то пробелов, то можно это за год сделать себе полный пакет и получить гражданство Российской Федерации. Скажите, в чем разница отказа от гражданства Республики Молдова и выход из гражданства Республики Молдова при оформлении гражданства России? Есть разные условия для оформления гражданства России и по разным статьям. То есть их было 14, но в нашем случае это мы будем рассматривать как программу переселения. В этом случае нет необходимости официально получать указ президента Молдовы о лишении статуса гражданина Молдовы. Достаточно просто задекларировать у нотариуса Российской Федерации намерение о выходе из гражданства Молдавии, этого хватает. И здесь получается следующая ситуация, что человек, подав заявление на гражданство России, предоставив декларацию о том, что выходит из гражданства Молдавии, но не выходит по сути. То есть этого достаточно, чтобы получить паспорт и гражданство России. И здесь такой момент получается, что мы не говорим о двойном гражданстве Российской Федерации, да, и мы получаем статус второго гражданства. То есть на вас смотрят как на гражданина России, а все, что вы имеете, гражданство Молдавии или другое гражданство, на это не обращают внимания, потому что это уже вы являетесь гражданином России, и на вас смотрят как на гражданина России. И с другой стороны, вы не нарушаете молдавское законодательство, потому что у нас все-таки разрешается наличие от 2 и более гражданств, не запрещено. Поэтому наши соотечественники могут пользоваться, скажем, этим правом. Раньше, до прошлого года, те, кто оформлял гражданство как носитель русского языка,
здесь была проблема. Поэтому эта программа, скажем, этот закон не очень эффективно работал, потому что он требовал именно выхода из молдавского гражданства по указу президента Молдовы. И люди годами бегали, лишали себя гражданства, чтобы по статусу носителя русского языка получить гражданство России. Потом они вспоминали, что а зачем надо было нам лишаться и так далее. И это проблемы, это беготня и расходы. И сейчас эту галочку немножко подправили и тоже не требуют именно полноценного, полного выхода из гражданства России, потому что нет гражданства Молдавии. Потому что у многих людей нет возможности выйти из молдавского гражданства по ряду причин. И в связи с этим наши законодательные органы Российской Федерации изменили этот порядок. Как для Молдавии, так и для Украины или других, скажем, наших государств, являющихся соотечественниками. Но даже если есть выход из гражданства Республики Молдова, есть указ президента страны, возможность восстановить гражданство Молдовы, она сохраняется, да, эта возможность? Значит, у нас есть закон о репатриации, то есть как он гласит, что в течение 5 лет после выхода из гражданства Молдовы, если значит, гражданин бывший Молдовы захочет вернуться, то он в течение короткого промежутка времени по указу президента возвращает себе молдавское гражданство и паспорт. Это не прохождение вот этих стадий, когда разрешение на временное проживание, это сразу гражданство, да? То есть ты можешь подать заявление, и да, вид на жительство нужен, но это не проблема же, потому что ты выходец из Молдавии. Да, все можно оформить. Да. Скажите, о каких своих правах и обязательствах не должен забывать гражданин России, который пребывает на территории Молдовы? Как раз речь о тех, кто сделал выход из гражданства, и есть указ. Ну, я вам скажу, что по сути это зеркальные условия. То есть иностранный гражданин в Молдавии, ну, в данном случае гражданин России, не имеющий гражданства в Молдавии или вида на жительство, он также должен соблюдать условия пребывания. То есть 90 суток, не более. Опять же, должна быть регистрация соответствующего образца, должны быть основания пребывания, то есть это может быть туризм, лечение, работа, значит, какие-то семейные связи, отношения. То есть здесь тоже надо просто соблюдать элементарные правила. Ну, они не такие жесткие, как в России. Здесь никого никто не закрывает, не этапирует. Да, могут наложить санкции, выдворить, скажем, на основании каких-то нарушений молдавского законодательства. Но так у нас эти случаи, они очень редки, потому что, как правило, бывшие выходцы, потерявшие молдавское гражданство, они не особо-то и находятся долго, длительный период здесь, в Молдавии. То есть они приезжают, чтобы погостить, там, повидаться с близкими, вернуться обратно в Россию на заработки или еще что-то, помочь, опять же, нашим соотечественникам. Да, в сезон уборки, как правило, да, и финансовая поддержка. Неважно, да. Ну, нельзя отрицать тот факт, что многие действительно оформляют российское гражданство, чтобы получать впоследствии пенсию. Есть такой момент. Есть такое, и о каких правах и обязательствах, опять же, не должны забывать эти лица, и имеют ли они право на получение пенсии, на оформление после получения пенсии на территории Республики Молдова, если сохранено гражданство молдавское. У нас после развала СССР между странами есть соглашение, в том числе и о пенсиях. Это означает, что даже гражданин Молдавии, проживающий легально на территории России, либо гражданин России, проживающий легально на территории Молдовы, то есть при наличии вида на жительство, значит, он может получить пенсию той страны, в которой он пребывает. Значит, и многие, скажем, ну, мягко пользуются этой ситуацией и получают 2 пенсии и в России, и в Молдове. Но сейчас в Российской Федерации очень жестко контролируют процесс оформления пенсии, то есть требуют у людей, прибывших из Молдавии, например, дело, да, запрашивают в КНАС, Касса национального страхования, да, значит, и получают информацию о наличии пенсии, о наличии, о стаже работы, о начислениях пенсионный, да, фонд, либо молдавской стороны, либо российской стороны, это не имеет значения. Поэтому если гражданина Молдовы-России уличат здесь у нас, по крайней мере, в получении 2 пенсий, то в судебном порядке у него, скажем, изымут ту сумму, которую он незаконно получил в период
этой пенсии. Это То не есть имеет значения. необходимо будет вернуть все, что было получено Ну, незаконно. автоматически там, снимут с пенсии там 30-40% ежемесячно. На какой-то период растянут, чтобы это не сразу, что забрали у человека пенсию, и он потерял ее. Поэтому надо четко понимать, если мы хотим российскую пенсию, значит, мы видим, что в Молдавии мы получаем маленькую пенсию, 300-500 лей, 1000 лей. Надо просто посчитать, где выгоднее эту пенсию получать. И опять же, Россия четко обращает внимание на резидентов. Если это означает, что гражданин России должен проживать на территории России не меньше 185 дней в году, чтобы он был резидентом. И если прописки нет, то и пенсия не будет выдаваться. Должна быть прописка. Соответственно, это все контролируется органами, и пенсионным фондом, и налоговым, и банковскими структурами. В России очень сейчас мощная система, которая увязала все, абсолютно все госуслуги, и видит, где человек, чем занимается, сколько получает, за что получает. Если, конечно, они выявляют факт наличия еще одной пенсии где-нибудь в Молдавии, или, неважно где, в Украине и так далее, тогда они уже то же самое в обратном порядке применяют вот такие санкции по изъятию лишних средств, которые получил незаконно гражданин России. Молдовы. Тут в первую очередь, наверное, речь о личной ответственности каждого гражданина той или иной страны. Естественно, человек, который оформляет пенсию, всегда он, по крайней мере, на моей практике, люди, которые оформляют себе вторую пенсию, они прекрасно понимают, что это незаконно. Лица пенсионного возраста, насколько мне известно, граждане Республики Молдова, у них бесплатный полис медицинского страхования. Если есть двойное гражданство, пенсия получается от Российской Федерации. Имеют ли право эти граждане на полис медицинского страхования от Молдовы? Бесплатный полис. На бесплатный полис это те же услуги, да, как пенсия, или для инвалидов какие-то льготы. То есть здесь либо ты выбираешь российскую сторону, мы же говорим о том, что гражданин проживает на территории либо России, либо в Молдове. Если мы живем в России, значит мы получаем все льготы на территории Российской Федерации, в том числе и страхование. Если мы живем в Молдавии, то есть не получаем никаких льгот в России, значит мы здесь приобретаем все эти права. И обязанности, чтобы не нарушать законодательство Молдавии или России. Спасибо, Андрей Дмитриевич. Поступил вопрос на нашу электронную почту. Добрый день, уважаемое Гагаузское радио и Андрей Дмитриевич. У меня сын давно находится на заработках в России, но гражданства российского нет. Пребывание в Москве он просрочил, приезжать не может, потому что боится, что депортируют. Я очень хочу, чтобы он приехал домой. Можно ли что-то сделать, чтобы он смог приехать на родину без таких последствий? Речь о депортации. Это один из тех 100 тысяч молдаван. Наверняка часто к вам обращаются с подобными вопросами. Которые уехали в Россию и забыли вернуться. Скажем, парень находится на грани. Конечно, по-хорошему парень должен выехать за пределы России. Пока есть такая возможность, к нему не будет применена санкция по выдворению или запрету на въезд. То есть люди, которые сейчас там вот в таких же условиях, как этот человек находится, значит, они должны воспользоваться этой ситуацией, пандемии, которая в России, и просто выехать, обнулить свои нарушения. Мое мнение такое. Но опять же необходимо обратиться в инстанции, да? Надо просто выехать. Воспользоваться действительно ситуацией. Выехать. Просто выехать. Сейчас органы, скажем, таможенного контроля, пограничный контроль, они на это не акцентируют свое внимание, потому что ввиду вот этой сложившейся обстановки, они понимают, что это сейчас нереально как-то исправить, и пошли навстречу нашим соотечественникам просто-напросто. Андрей Дмитриевич, предлагаю напомнить сроки, когда не будут применяться эти санкции. Мы говорим сейчас на 15 сентября, на сегодняшний день. Есть возможность выехать. Да, но лучше не тянуть резину, а выехать максимально пораньше, и все равно всех денег не заработаешь, а если там оставаться, значит, ты себя подвергаешь опасности быть выдворен на 5 лет, может быть и на 10 лет. Кому как не повезет. Спасибо. Поступил звонок в студию. Наденьте наушники, Андрей Дмитриевич. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушаем вас. Ваш вопрос, пожалуйста. Я хотела Андрею Михайловичу. Андрей Михайлович, у меня сын
Калининграде. Я как-то вы были опять в Камрате, я звонила вам. И это... Сейчас это звук у меня. Сделайте тише звук вашего приемника, нам будет проще с вами общаться. Спасибо. Сейчас пульт потеряла. Ничего страшного. Взяла. Говорите. Что, так и не захотел вернуться сын на родину? И это самое... И он уже сколько, 14 лет. И я ему говорю, вот он потерял паспорт, ой, волнуюсь, извините. Не волнуйтесь. Да, я помню эту ситуацию хорошо. Я разговаривал с вашим я сыном неоднократно. Сыну объяснили, что делать. В принципе, на тот момент, когда он к нам звонил, это было больше года назад. Да, возможности были все для того, чтобы парню спокойно сесть и выехать за пределы Российской Федерации. Сейчас что с ним? Не звонит опять домой? Он звонит немножко, но я больше звоню ему. А, вы ему звоните. Ну, видимо, ваш сын просто не очень хочет возвращаться на родину. Как-то я спросила почему. ему один раз, я говорю, мама, ты хочешь домой, Виталик? Он говорит, да, мама, я уже хочу, но... Нет, мы как раз с ним разговаривали, тогда собирали документы. Да, вы помните, вот вижу. Помню, конечно. Какие документы он соберет, скажите, пожалуйста, вот какие документы он соберет, если он потерял свой паспорт? Необходимо обратиться в консульский отдел посольства Молдовы в России, чтобы ему восстановили временный паспорт. Я понимаю, письмо никто не запрещает написать. Мы же тогда обсуждали с Виталием этот вопрос. Он потерялся, и, соответственно, если он не заинтересован в решении проблемы, мы предложили сделать, письмо с нашей стороны, чтобы поднять консульский дел. Но дело в том, что, опять же, у нас была пандемия, но Виталий должен был быть поактивнее, чуть-чуть не теряться. Завтра передам какой-то документ или не передам документ. То есть нельзя так делать. Если человек хочет, он делает все возможное для того, чтобы выехать за пределы. Давайте возобновим этот вопрос. Пусть Виталий завтра с утра меня наберет и напомним, что он должен был сделать год назад для того, чтобы увидеть маму. Ага. Спасибо. Вы позвоните, да? Виталий мне сам позвонит. Он же мне звонит, знает мой телефон. Сейчас за это бесплатно, связь по интернету, она бесплатная. Спасибо. Вы, Андрей Дмитриевич, в подробностях знаете об этой ситуации, да, и тут, главное, что есть связь с родными, отметим этот факт, положительный. Как их не знать? Это же человек, женщина обратилась, это мама, которая, по сути, одна, без поддержки. И переживает за сына. Сын потерял документы. Все теряют документы. У нас очень много людей теряют документы. Но никто не мешает оформить белый паспорт, выехать и сделать себе новый паспорт. Даже в том же посольстве. Другой вопрос, что он является уже больше 10 лет нарушителем законодательства. Но повезло ему, что пандемия. Сейчас он может обнулиться, выехать за пределы и больше не попадать по такую историю. Опять же, можно воспользоваться, ситуацией в пользу, нужно, в личную пользу, и нужно. Сколько человек в период пандемии к вам обратились, Андрей Дмитриевич, которые оказались в затруднительной ситуации? Каждый день кто-то обращается, потому что мы же не работаем в рамках Гагаузии. К нам обращаются с разных стран СНГ. Поэтому здесь... Всем ли удается помочь? Как минимум, мы можем квалифицированно дать оценку происходящей ситуации у человека и объяснить, как правильно поступить в той или иной ситуации, потому что все ситуации абсолютно разные. Нету такого, что под штамп у всех все одинаково, и одна статья, одна проблема, один человек. Нет. То есть разбираем документы, изучаем, объясняем, смотрим, что нарушено, как эту ситуацию разрешить. Естественно, мы не боги, чтобы помогать всем именно физически. Да и физически, к сожалению, это сейчас невозможно. Все перешли на онлайн. Соответственно, условия ограничены. Но у нас структура в Москве. То есть, если что-то необходимо в судебном порядке, мы эти вопросы решаем в судебном порядке. Если что-то необходимо в ФМС, мы решаем вопросы в ФМС. Но опять же, по запросу людей. Сейчас упал поток, потому что, как мы понимаем с вами, что
Значит, Россия дала возможность нашим мигрантам, соотечественникам находиться легально на территории России без применения к ним санкций. Но все равно случаев много. Если человек незаконно работает, да, в России, если он пойман, это автоматическое выдворение на 5 лет. Даже никакие вот такие послабления не влияют абсолютно. Спасибо. Скажите, как наша аудитория может с вами связаться? Те, кто о вас еще не знают, как могут найти контактные данные, либо сайт, где можно с вами связаться? К нам обращаются различные организации местные. С Башкана направляют, с исполкома Гагаузии направляют к нам по каким-то вопросам, которые за рамками возможностей государственных организаций. С Молдавии тоже нам направляют людей из различных органов, в том числе и Министерство иностранных дел, потому что это за компетенция. То есть тут как минимум должен решать вопросы адвокат. Но адвокат это дорогое удовольствие, поэтому есть мы, которые могут бесплатно проконсультировать. Ваши услуги абсолютно бесплатно. Консультации по этим вопросам, конечно, это же другой вопрос, когда начинаешь бегать уже, когда уже необходим адвокат, чтобы представлять интересы человека, конечно, несут издержки, конечно же, без этого никак. Но все равно поток упал, по запретам поток упал, потому что люди, которые там, они просто в России не выезжают из России. Другой вопрос, если бы сегодня прекратилось вот это условие послабления, то я представляю, что будет твориться, какой ажиотаж, суета и нервы, потому что каждого, речь о тысячах граждан, каждого пятого молдаванина, если встретить, там у него точно сейчас нету нормальных документов о пребывании. Соответственно, мы будем готовиться к этому тоже. Но ведь проще действительно, как вы говорите, воспользоваться ситуацией и выехать без последствий сложных, и чем быть постоянно под страхом на территории Российской Федерации. Мы доносим до наших граждан эту информацию, но людям сейчас важнее хлеб насущный. Мы же понимаем, в какой ситуации мы находимся в Молдавии здесь. Работы нет. По крайней мере, такой, которая бы дала возможность молодым семьям прокормить себя, своих детей и, допустим, старых родителей. То есть люди уже рискуют. Причем, знаете, очень часто подделывают документы для выезда в Россию. Показывают, что там родственники, показывают, что они там лечатся. Это незаконно. То есть когда-то это закончится, в конце концов, и люди поймут, что лучше бы сидели дома и не нарушали. А это любой документ поддельный, это уже уголовная ответственность. Мы не говорим про административную, это уже уголовная. Поэтому и штрафы могут быть серьезные, и санкции намного серьезнее, чем административный штраф. Поэтому люди должны понимать, что нарушать нельзя. Да, спасибо. Андрей Дмитриевич, в начале нашей беседы мы сказали о том, что кроме правовой поддержки вы оказываете еще и социальную помощь. Какого рода социальная поддержка оказывается вами и вашими коллегами? Мы, расскажите, по крайней мере, мы сегодня сотрудничаем с рядом организаций инвалидов, спортсменов, и там есть интересные проекты совместные с этими организациями. Мы, вот, скажем так, пытаемся помочь в тех местах, в которых они поддержки не получают. Соответственно, вот один из поводов говорить о социальной поддержке. Раньше была социальная поддержка уязвимым семьям на территории Гагаузии. Это уже для нас не актуально, потому что мы видим, что исполком Гагаузии и другие организации, ТИКа, очень активно участвуют, и слава богу, что у нас здесь в Гагаузии все хорошо. Но в плане того, чтобы помочь каким-то инвалидам, да, там специальные коляски, например, или какие-то диваны для лежачих, например, или какая-то другая информационная помощь, да, мы можем оказать эту помощь, поддержку мы можем оказать, потому что у нас есть возможность, и мы общаемся плотно с структурами, которыми непосредственно этим занимаются. Это российские структуры? Нет, это Молдова, да, мы говорим за молдавские структуры. Пока не было задач со стороны России к России обращаться за такой поддержкой, потому что на самом деле здесь тоже есть возможности и организации, которые могут оказать эту поддержку. Я думаю, что можем поднять этот вопрос в рамках Гагаузии, если в этом есть необходимость, мы, конечно, сюда тоже можем прийти с такой поддержкой, с такой помощью. Хороший вопрос.
Спасибо. Еще один звонок принимаем. Наденьте наушники, Андрей Дмитриевич. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Я звоню из Баурчи. Слушаем вас. Меня зовут Ольга. Мой муж сейчас должен сейчас приехать домой. Так у нас там в России в дом. И мы купили там его, и мы сейчас обратно не можем поехать. Как нам быть? Как вас зовут? Дом остался на весу, как говорится. Мы сами себе документы не сделали, и никак. То есть вы не участвовали в программе переселения, ничего такого, просто поехали, купили дом? Я и туда тоже отправляла, и переселение 2 раза, но пришло отказ просто у меня, потому что я там только работала в России, и все. Да, хорошо, сейчас я вам объясню. Значит, у нас много таких жителей, которые покупают дома в надежде на то, что им на основании этих домов выдадут какое-то гражданство, но это не так. Нет такой статьи в законе о гражданстве. И здесь получается, что люди попали в неприятную ситуацию. И получается, что единственным выходом либо дождаться срока окончания пандемии, либо отсюда, с территории Молдавии, попытаться стать участником программы переселения, на основании которого можно будет въехать в Россию. Ну, либо попытаться, можно было на территории России по 60-му указу, внутри России тоже программа переселения действует, то есть оттуда необходимо было подать документы и получить статус участника программы. Сейчас, к сожалению, наличие дома не является основанием для въезда в Российскую Федерацию. Поэтому ждем, как и все остальные. Спасибо. С этим домом, как говорится, сделаю. И не продать, и ничего. Вы можете передать доверенность лицу, который находится на территории России, и на базе этой доверенности можете продать свой дом. Это не является проблемой. Спасибо. Спасибо, Андрей Дмитриевич. Скажите, мы с вами говорили о социальной помощи. Если нас слушают те, кому нужна подобного рода поддержка лицам с ограниченными возможностями, да. Как они могут напрямую к вам обратиться, рассказать о своей проблеме и попросить помощи и поддержки, правильно понимаю? Я думаю, что я эту информацию сейчас после эфира предоставлю в исполком Гагаузии. Мы зафиксируем этот момент. Либо через исполком мы сможем сделать, либо напрямую, либо совместно, не имеет значения. Да, люди могут звонить, и мы попытаемся им оказать эту поддержку однозначно. Детям, взрослым, женщинам, неважно, не имеет значения. Какая-то необходимость, она всегда есть, к сожалению. Ну, хотя мы акцентируем внимание на инвалидов-спортсменов, но у нас тут не так это развито, к сожалению. Но я думаю, что было бы неплохо здесь организовать какие-то мероприятия. Сейчас это невозможно в силу, опять же, обстоятельств. И, скорее всего, я понимаю, что здесь у нас нет условий, которые могли бы принять в гости из других городов. Вы говорите о привлечении внимания к лицам, в том числе, да, и с ограниченными возможностями, мероприятий. Социализация этих лиц. Социализацией занимаются другие люди, это органы, специальные органы, которые этим занимаются, социализацией. Психологи тоже этим занимаются. Мы занимаемся, скажем, коммуницируем, то есть мы даем возможность и информацию получить человеку там, где, казалось бы, этой информации нет. То есть мы можем предоставить правильную организацию, которая правильно их поддержит, поможет. Если это, конечно, в рамках Гагаузии это не происходит. Я пока не имею такой информации, но сегодня я ее обязательно получу. И мне будет понятно это все. Спасибо. В завершении нашей программы, Андрей Дмитриевич, ваше обращение к жителям автономии, каким оно будет, пожалуйста? Ну, я думаю, что надо запастись терпением, потому что многие граждане пытаются опередить события или перепрыгнуть через те условия, в которые мы все с вами оказались, я имею в виду пандемию, и дождаться того периода, когда все встанет на свои места, все начнет работать, как и раньше, соответственно, не надо будет так сильно переживать, как сейчас. Да, какие-то семьи разделены, кто-то вот без дома остался, не может, вернее, дом есть, не может к нему приехать, чтобы или продать, или навести порядок. Но, опять же, это ситуация. Мы должны
с вами вместе понимать, что эта ситуация неординарная, такое не происходит каждый день, поэтому просто запаситесь терпением, и все наладится, все будет хорошо. Спасибо. Я напомню нашей аудитории, что у нас в гостях был председатель общественного объединения «Соотечественники Гагаузии» Андрей Коваржик. Андрей Дмитриевич, я вас благодарю за участие в нашей программе. Также благодарю наших слушателей и зрителей, которые были с нами это время. Всего доброго и до скорых встреч в эфире Гагаузского радио.